Всем привет, дорогие мои друзья! Давайте посмотрим сегодня на кофейной гуще такой вопрос. Что стучит, что гремит, что на вашем пороге стоит? Давайте посмотрим, что уже сейчас входит в вашу жизнь, что будет происходить. Подумайте, пожалуйста, о себе, и тогда начинаем рассматривать. Самое первое, здесь я вижу, какие-то идут преграды, препятствия к вашим каким-то достижениям. Возможно, это помехи могут быть как и со стороны других лиц, так и, например, если ваши какие-то идеи, например, да, либо планы относятся в отношении какой-то работы, либо там каких-то денег, скорее всего, из-за этого могут у вас быть трудности. Вот, либо нехватка этих денег, либо здесь придется еще над этим поработать для того, чтобы прийти именно к своей цели, вот именно в самое ближайшее время. Следующий момент, смотрите, что стучит. Встреча, раз, два человека. Два человека, один более спокойный, да, который в ногах держит вот встречу с вами. И почему-то в ногах здесь вижу какой-то для этого человека как выбор, либо вариант лучше всего как-то отодвинуться, уйти в сторону. У вас с кем-то будет разговор, кто действительно либо будет с вами прощаться, либо кто-то уйдет из вашей жизни, вот в прямом смысле. Потому что здесь человек, который немножко опечален, не совсем в хорошем настроении обрисовался, да. И этот человек как будто бы с вами будет общаться, говорить, но как будто бы последний день, и потом он куда-то уходит, отправляется, что ли. Не знаю, может быть, вы вообще кого-то будете провожать куда-то, например, в дорогу, далеко куда-то. Так, следующий момент, смотрите. Так, здесь у нас цифры 25, либо это может быть 25 числа, у вас может быть какое-то важное событие, грандиозное событие какое-то, да. Может быть, это относится к какой-то новой жизни, новой дороге, новых каких-то возможностей, которыми вы обязательно воспользуетесь. Либо, может быть, это у вас какие-то праздники на носу, вот именно 25 числа. Также это может быть в сумме 7. Семерка очень часто говорит о работе, о трудной работе, либо вот именно, например, в течение там одной недели у вас начинается тяжелое время, потому что будет очень много работы, будет наплыв клиентов, например, да. То есть будьте готовы к тому, что будете погружаться максимально в работу. Вот, даже здесь будет ощущаться очень ваша усталость и в дальнейшем как некая раздражительность. Даже, возможно, и отдыхать не будете, не будет времени просто отдохнуть. Как будто бы будет полная загруженность именно в работу. Тяжелая работа идет какая-то для вас. Но здесь как-то вот либо через неделю, либо здесь вот уже в ближайшие дни у вас это может почувствоваться. Какие-то трудности в финансах. Но смотрите, это уже в основном позади. Либо у вас были трудности, большие какие-то проблемы с деньгами, но все начинает решаться. Да, по чуть-чуть, потихоньку, но здесь все начинает как решаться в лучшую сторону. Также смотрите, какие-то сложности у вас могут быть с вашими близкими, родными. Может быть, это какая-то ссора была по прошлому, неприятные разговоры, стычки какие-то, да, вот вам хочется одно, другим хочется другое, то есть здесь, скорее всего, у вас может в ближайшее время решиться какая-то конфликтная ситуация именно с родными, если у вас была такая ситуация. Также, смотрите, здесь я увидела, как человек обрисовался немножко как опечаленным, который собрался как на гору небольшую, и перед ним большие планы, большие надежды на ближайшее будущее и большая-большая дорога, светлая дорога. Кто-то из вас может столкнуться с тем, что примете решение, возможно, даже где-то и рискованное решение, отправиться в нечто новое, в новую жизнь. Может быть, вы захотите поменять место там, с одного на другое, например, да? То здесь как будто бы вы будете уходить в совершенно новую жизнь. Вот. Может быть, это будет какой-то переезд, новоселье, может быть, выход из каких-то отношений, например. Но здесь я вижу, вас ожидает долгая, счастливая жизнь, светлая жизнь. Если сейчас какая-то тяжесть может чувствоваться в вашей жизни, да, трудностей много, то в ближайшем будущем все как-то будет хорошо. Почему? Потому что не будет, возможно, каких-то людей на вашем пути, либо вы вообще как почистите всю дорогу от каких-то непонятных вам людей и увидите, как ваша жизнь начинает налаживаться. Так, ну хорошо, неплохо, неплохо здесь у нас. Так, смотрим дальше. Ой, светлая чашечка получилась.
Так, давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что по прошлому здесь. Дом. Какие-то изменения в доме. Может быть, это ремонт, либо что-то вы могли узнать, что-то могло поменяться в вашем доме, в вашей семье. Может быть, рождение деток было. Либо здесь по недавнему прошлому что-то могло поменяться в вашем доме. В прямом смысле мебель другая, да, например, сменили старую на новую. Может быть, действительно у кого-то какие-то перемены произошли по недавнему прошлому. Вот такое впечатление, что по кресту что-то здесь было вот недавно. Какие-то изменения, но они для вас были приятные в доме. Конечно, есть один только маленький момент, то, что это могли быть как некие потери и каких-то людей. Вот так как это жизнь, это все нормально. Скорее всего, кто-то из вас смог даже с этим столкнуться по прошлому. Потому что здесь крест как в доме идет. Но это по прошлым событиям. Так, хорошо. Вот такая чашечка получилась. Какая-то к вам информация летит. Скоро прилетит, точнее, да, какая-то новая информация по единице. Это что-то новое, изменения какие-то. Либо будете подписывать какие-то новые документы, что-то здесь обновится, поменяется. И необходимо, может быть, будет ваше согласие какое-то. Но здесь какие-то новые документы, бумаги можете подписывать. Либо какая-то идет совершенно новая информация. Но здесь, возможно, даже о деньгах кого-то из вас. Так, хорошо, следующий момент. Что стучит, что гремит? Так, очень красивый цветок. Вот он, светлый цветок. Я даже не знаю, здесь очень либо как роза похоже, либо даже похоже что-то как на мак, знаете. Очень красивый цветок, вот он по центру, очень светлый. Вообще цветы это у нас какие-то праздники, это какие-то очень яркие события для вас, либо, например, для ваших родных и близких, может быть, для тех людей, кто с вами вместе проживает, для ваших детей, может быть, да. То есть здесь я вижу, что стучит какой-то праздник, что-то будете отмечать, возможно. Ну и также это могут быть какие-то очень радостные для вас известия, которые вы можете заполучить. Может быть, относительно вас, либо, например, ваши дети вас порадуют чем-то своим, может быть, своей победой в чем-то, своей наградой, в чем-то выиграют, победят. Ну вот тут такая информация. Также смотрите, следующий момент здесь. Так, а тут уже очень интересно, смотрите-ка. Птичка. Птица может говорить о том, что здесь вас ожидает благополучие, да, и успех в любых делах абсолютно. То есть за что бы вы сейчас не взялись, все у вас должно получиться хорошо. Да, возможно, не так быстро, как бы вы хотели, но птицы мне говорят очень часто то, что в ближайшее время, это может быть в ближайшем будущем, например, до недели, до 2 недель, какие-то здесь могут у вас произойти очень приятные какие-то изменения в вашей жизни. Также вас ожидают какие-то очень приятные переговоры, разговоры, диалоги, беседы с кем-то, кому вы очень сильно доверяете. Это, возможно, именно один человек из всех, что вы знаете. Этот человек действительно вас будет очень внимательно слушать и в чем-то вас поддерживать, возможно. Возможно, вы даже сможете поделиться чем-то сокровенным, да, каким-то секретом, какой-то тайной вот именно с другим человеком. Потому что здесь захочется вам именно легкости, открыться и освободиться от какого-то душевного груза, который вы, возможно, тащите. У кого-то из вас, к сожалению, но я это все равно скажу, что кто-то из вас будет вызывать скорую. Не знаю, на улице, может быть, для кого-то, может быть, в доме вашем. Может быть, вы просто будете наблюдать какую-то картину, что кто-то будет кому-то помощь какую-то оказывать. Но здесь именно идет скорая. Что стучит, что гремит. Вот эти вот все горы, которые вокруг обрисовались, но они обрисовались не темным, довольно-таки, да, светлым. Поэтому здесь я что могу сказать? Да, будут какие-то преграды, трудности каким-то поставленным вашим планам, целям, но имейте в виду, здесь, скорее всего, идет прокачка именно вас для того, чтобы вы запаслись терпением, чтобы вы стали бы сильнее, от своего не отказались бы. Поэтому будут определенные какие-то трудности перед вами, но вы с ними справитесь. Вот, вы с ними обязательно справитесь и к своему придете. Ну, возможно, с какой-то задержкой, не так быстро, как я говорила, да. Возможно, даже с какой-то задержкой, но вы все равно сможете преодолеть какие-то препятствия, преграды.
Смотрите-ка, здесь у меня такое впечатление, что стучит, что гремит, что на пороге стоит человек, вот как прилипал, вот честное слово. Либо действительно здесь кто-то будет прям к вам навязываться. Я уж не знаю, может быть, это какой-то клиент, какой-то якобы друг там, либо подруга, которая постоянно к вам, вот, знаете, будет как прилипало, клеиться, звонить, писать вам. Вот человек настырно будет добиваться вашего внимания, вашего как расположения, чтобы вы уделили бы время этому человеку. Вот я не знаю, кто это такой, но честное слово, человек прилипало. И вот пока он как не добьется вашего внимания, я не могу сказать, это мужчина или женщина, человек не остановится. Вот будет добиваться максимально вашего внимания, чтобы вы вот оказали бы какую-то помощь этому человеку. Здесь я увидела... Так, подождите, вот так, если посмотрим, свинка. Ага, свинство, опять свинство. Но свинка-то светлая. Знаете, что здесь в прямом смысле кто-то может вам подставить какую-то свинью. Здесь будут попытки вам немножко навредить, либо вас в чем-то подставить, да, либо сделать вас в чем-то виноватым. Поэтому здесь ничего не получится, потому что сам человек... как-то проколется, да, вот захочет подвести вас в чем-то, а сам окажется виноватым. Как будто бы здесь кому-то не удастся вас в чем-то обмануть, обхитрить, подвести вас в чем-то, подставить. Попытки будут, но ничего не получится. Вот это я могу сказать. Так. И вообще, знаете, такое впечатление, что вы будете, возможно, кто-то из вас в ближайшее время будет находиться, либо это какой-то парк, либо там, где очень много различных птиц, животных. Такое впечатление, что какие-то горы и какие-то животные, вот прям очень много всего этого. Может быть, действительно здесь какой-то зоопарк будет. Может быть, вы будете искать для себя кого-то, может быть, это какой-то приют, да, например, с животными. Может быть, это какой-то магазин, что, может быть, вы захотите кого-то себе купить. Может быть, это будет действительно как некая поездка куда-то на природу, где вы увидите и птиц различных, и вот каких-то животных. Кого-то из вас идет. А вот на дне чашечки я здесь увидела 2 человека. Очень похоже как пара. Вот действительно, очень похоже на пару. Поэтому здесь как начинается новый виток для какой-то пары. Вот действительно что-то новое. Либо, например, пара прошла уже определенные уроки, какие-то испытания. Сейчас они на пороге чего-то нового, светлого и нового. Сейчас будет новое. И это новое будет более такая, как светлое и благоприятное для двоих людей. Вот, может быть, начнут больше прислушиваться к друг другу, может быть, начнут больше проявляться к друг другу с любовью, с каким-то вниманием. Также я вижу, у кого-то из вас идут планы с любимым человеком на ближайшее будущее. Что-то захотите поменять, изменить, уехать куда-то. Вот прям вообще будете пересматривать всю свою жизнь целиком. Это для тех, у кого есть пара. Также тот, кто находится в любовных отношениях, здесь я вижу, что кто-то из вас захочет устранить человека, недоброжелателя, либо в прямом смысле врага, завистника, кто может вредить вашим отношениям, либо наговаривать. В общем, здесь будут мысли о том, как либо перестать видеться с этим человеком, сталкиваться, может быть, вообще поддерживать общение, либо что что-то стоит менять, потому что здесь 2 человека и над ними как крыса. Это может говорить еще о том, что кто-то из 2 людей не совсем честно относится к другому партнеру. Поэтому здесь, опять же, да, я не говорю, что для всех, что у кого-то из вас может быть не совсем искренние такие взаимоотношения. Вот, но это не для тех, кто там годами вместе, а, возможно, для тех, кто вот-вот познакомился. Может быть, один другому не совсем открываются полностью, да, либо кто-то чего-то не договаривает. Присутствует как некая хитрость и где-то какой-то обман. Вот это я увидела. Может быть, вы именно об этом узнаете. Нет, дальше посмотрим, что у нас здесь. Стучит, гремит, на пороге стоит. Прям какая-то здесь тусовка. Люди будут собираться. И прям в суете куда-то торопиться, бежать. У меня такое впечатление, что кто-то из вас действительно может отправиться в ближайшее время куда-то прям бегом-бегом побежите. Какая-то суета, беготня идет. Но это либо навстречу какую-то, либо вы с кем-то очень хорошо будете время проводить. 3-4 человека здесь. Прям шум,
беготня какая-то, и все в хорошем настроении. Вот. Ну, может быть, это не компания, например, а ваша семья, например, да. Так, следующий момент. Здесь у нас как звездочка такая обрисовалась. Знаете, что сейчас в вашей жизни что-то исполнится, что-то долгожданное, то, на что вы надеялись, то, о чем вы всегда мечтали, возможно, да. Вот. И здесь у кого-то из вас может в ближайшее время исполниться ваша какая-то заветная мечта. Что-то прям будет яркое, глобальное и что-то прям значимое для вас. И это, кстати, вам по судьбе. Вот так вот, дорогие мои друзья. Всем вам большое спасибо за ваше внимание. Будьте все счастливы и обязательно здоровы. Всем пока-пока.